с вами я, Никита, и сегодня я вам покажу такой проект Moneybeats. Да, здесь очень легко зарабатывать. Так, тут, когда вы зарегистрируетесь, я вам дам ссылочку в описании. Заходите купить птиц. У вас будет 1000 серебра с начала регистрации. Покупаете. Вот зеленая птичка будет. Вы покупаете ее. Потом, потом выйдете 66 яиц в час. Потом, когда, когда будет 1000 или 389 одно яйцо, вы заходите в склад яиц. И тут у вас будет, вот видите, количество, и заходите в продажу яиц. И нажимаете продать все. Вот продолжаем так. И потом, когда вы хотите вывести деньги, нажимаете заказать выплату. И выбираете Курьер, ОПэй, WebMoney и кошелек Яндекс Деньги. Но сначала вам надо зарегистрировать эти кошельки. Заходите в сюда, и вам надо в безопасность зайти. Потом в безопасность. Ввести свой номер телефона и все. И потом приходите в ваши кошельки. Вот Курьер и Яндекс Деньги. Но у меня так записано. Тут буду вас отправить смс. Я этого делать, к сожалению, не буду. И все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и не забывайте писать в комментариях положительные сообщения. Пусть будет так. Всем пока.